Меня зовут Алина. В тот день я осталась одна на нашей старенькой даче под Черниговом. Июльская жара, густая и вязкая, как мед, плавила асфальт на дорожках и заставляла воздух дрожать над грядками с укропом. Воскресенье. Все разъехались кто куда. Родители на рынок в город, соседи на речку спасаться от духоты. А мне хотелось именно этого, ленивого, тягучего одиночества, когда не нужно никому отчитываться за бесцельно проведенные часы. После обеда я приняла ледяной душ и надела свой любимый сарафан, тонкий белый ситец в мелкий васильковый цветочек на тонких бретельках, которые то и дело норовили соскользнуть с плеча. Под ним ничего не было, в такую жару любая лишняя ткань казалась пыткой. Мокрые волосы я небрежно собрала в пучок на затылке, оставив несколько влажных прядей липнуть к шее. На щиколотке поблескивала тонкая серебряная цепочка, единственный мой аксессуар. Босиком я вышла на старую деревянную веранду и растянулась на скрипучем топчине, подложив под голову подушку с вышитыми маками. Сквозь полуприкрытые веки я смотрела, как в саду дремлют под солнцем пышные шапки флоксов, и их сладкий аромат смешивался с запахом нагретой сосновой смолы от стен дома. Я уже почти провалилась в дрему, убаюканная стрекотом кузнечиков, как вдруг тишину нарушил далекий, глухой раскат. Я открыла глаза. С запада на чистое небо стремительно наплывала свинцово-лиловая туча. Ветер, до этого едва заметный, вдруг окреп, зашуршал листьями старой яблони и принес с собой запах пыли и озона. Приближалась гроза. «Чёрт!» — пробормотала я, садясь. Белье. Мама еще утром развесила на веревке во дворе целую гору постельного белья, и если оно промокнет, мне влетит. Лениво поднявшись, я спрыгнула с веранды на горячую землю и пошла к веревке. Ветер трепал простыни, превращая их в белые паруса. Я начала торопливо срывать их, сгребая в охапку. Небо темнело с каждой секундой. И тут я его увидела. Он стоял у калитки, разделяющей наши участки, и смотрел на меня. Стас. Соседский парень, друг детства, которого я не видела уже года 3, с тех пор, как он уехал учиться в другой город. Он изменился, плечи стали шире, из угловатого подростка он превратился в высокого, крепкого парня. На нем были только выгоревшие шорты, а на шее висела старая майка, которую он, видимо, снял из-за жары. Волосы выгорели и были взъерошены ветром. «Алинка». Его голос тоже изменился, стал ниже, с легкой хрипотцой. «Стас, ты какими судьбами?» Я прижала к груди охапку белья, чувствуя себя неловко. Сарафан от ветра прилип к телу, и я вдруг остро осознала, что под ним ничего нет. Да вот, на каникулы приехал. «Смотрю, ты тут с бурей воюешь», — решил помочь. Он усмехнулся, и в уголках его глаз собрались знакомые морщинки. Он шагнул на наш участок. «А ты повзрослела». Его взгляд скользнул по мне, быстро, но как-то слишком внимательно. Он задержался на моих босых ногах, на серебряной цепочке на щиколотке, на том, как тонкая ткань сарафана обрисовывает грудь. Я почувствовала, как щеки заливает краска. «Ты тоже не мальчиком выглядишь», — буркнула я, отворачиваясь к последней простыне. Он подошел и взялся за другой конец. Наши пальцы на мгновение соприкоснулись на деревянной прищепке. Его рука была горячей и сухой. В этот момент первая, тяжелая капля дождя упала мне на плечо, оставляя темное пятнышко на белой ткани. А за ней вторая, третья. Через несколько секунд на нас обрушился настоящий ливень. «Быстрее в дом!» — крикнул он, смеясь. Мы бросились к веранде под оглушительный грохот грома. Белье моментально намокло у нас в руках, становясь тяжелым. Вода хлестала стеной, волосы тут же прилипли к лицу и шее, а тонкий сарафан промок насквозь, став почти прозрачным. Мы вбежали на веранду, хохоча и отряхиваясь, как два щенка. Я бросила мокрое белье на пол, и оно шлепнулось с глухим звуком.
Дождь шумел так, что казалось, мы оглохли. Я подняла на Стаса глаза. Он больше не смеялся. Он смотрел на меня, и в его взгляде было что-то новое, чего я никогда раньше не видела. Он смотрел на мой промокший сарафан, который теперь не скрывал ничего, на капли воды, стекающие по моей шее и ключицам, на прилипшую к щеке прядь волос. Мое сердце забилось чаще, глухо и тяжело. Воздух на веранде вдруг стал плотным, наэлектризованным, как перед ударом молнии. Он медленно, очень медленно, поднял руку. Я замерла, не в силах пошевелиться, следя за каждым его движением. Он не коснулся моего тела, лишь осторожно убрал с моей щеки мокрую прядь волос. Кончики его пальцев, теплые и чуть шершавые, едва ощутимо коснулись моего виска. Этот мимолетный, почти невесомый жест оказался интимнее любого поцелуя. Мы стояли так близко, что я чувствовала тепло его кожи и видела, как потемнели его глаза. Гроза бушевала снаружи, но настоящая буря, казалось, вот-вот разразится прямо здесь, между нами. Секунда растянулась в вечность. Мы стояли, оглушенные дождем и тишиной, которая повисла между нами. Тепло его пальцев на моем виске было единственной реальностью в этом мире. Первой опомнилась я, сделав крошечный, почти незаметный шаг назад, я разорвала это наэлектризованное поле. Он тут же опустил руку, словно обжегшись. Совсем промокли, мой голос прозвучал хрипло и чуждо. Я обхватила себя руками, вдруг почувствовав озноб. Мокрый сарафан неприятно холодил кожу. Нужно переодеться. Пойдем внутрь. Я повернулась и первой вошла в дом, чувствуя его взгляд на своей спине, на том, как мокрая ткань облегает тело. Внутри пахло так, как может пахнуть только на старой даче после начала дождя, пылью, сушеными травами, которые мама развешивала под потолком, и холодной печкой. Я прошла в отцовскую комнату, достала с полки большое махровое полотенце и стопку его старой одежды, выцветшую футболку с надписью «Динамо» и серые тренировочные штаны. «Вот, держи», я протянула ему вещи, стараясь не встречаться с ним взглядом. «Ванная там. Можешь переодеться. Я пока чай поставлю». Он молча кивнул и взял одежду. Наши пальцы снова соприкоснулись, и по моей руке опять пробежал легкий разряд тока. Когда он скрылся за дверью ванной, я на секунду прислонилась лбом к прохладной стене и выдохнула. Что это было? Откуда взялось это напряжение с парнем, с которым мы в детстве строили шалаши и воровали яблоки у соседей? Я прошла в свою маленькую комнатку под самой крышей. Скинув с себя мокрый сарафан, который скомканным комом упал на пол, я вытерлась насухо и оглядела свой скромный гардероб. Ничего особенного здесь не было. Мой выбор пал на старую, но любимую вещь, короткое платье-рубашку из мягкого, стиранного-перестиранного льна цвета пыльной розы. Оно было довольно свободным, но когда я затянула на талии тонкий плетеный поясок, оно обозначило фигуру, оставшись при этом по-домашнему уютным. На ноги я натянула смешные шерстяные носки с оленями, дурацкая привычка даже летом ходить в носках. Сняв с щиколотки серебряную цепочку, я повертела ее в пальцах, вспоминая его взгляд, и положила на комод. Распустив волосы, я быстро промокнула их полотенцем и оставила сохнуть, спадая на плечи влажными волнами. Когда я спустилась на кухню, Стас уже был там. Он переоделся, и отцовская одежда сидела на нем немного мешковато, но это его ничуть не портило. Он стоял у окна и смотрел на потоки воды, заливавшие наш сад. Его волосы были влажными и темными. «Я поставила чайник», — тихо сказала я. Он обернулся. И снова этот взгляд, долгий, изучающий. Он окинул меня с ног до головы, задержавшись на плетеном пояске на талии и на моих нелепых носках. Но в его взгляде не было насмешки, скорее, какое-то теплое любопытство. «Тебе идет», — сказал он также тихо. «Этот цвет». «Спасибо. Будешь чай с мятой или с чабрецом?» Мама летом собирает.
Давай с мятой. Мы молча заваривали чай на крошечной кухне, то и дело случайно задевая друг друга локтями. Я достала старые чашки в синий горошек, вазочку с клубничным вареньем. Эта простая, обыденная суета немного разрядила обстановку. Мы сели за маленький круглый стол. За окном все так же шумел дождь. Так и не рассказал, как ты? Где пропадал все это время? Спросила я, размешивая сахар в чашке. Он усмехнулся. Учился. Потом работал немного. Не до дачи было. Отец говорит, я совсем от корней отрываюсь, вот и отправил на трудотерапию, помогать ему с ремонтом. А ты как? Все так же рисуешь? Я удивилась, что он помнит. Рисую. Поступила в художественный. Я так и знал, он улыбнулся, и на мгновение мне снова показалось, что передо мной тот самый Стас из детства. У тебя всегда получалось. Помню, как ты изрисовала мне весь альбом своими принцессами. А ты потом пририсовала им усы. Засмеялась я. Разговор потек легче. Мы вспоминали детство, общих знакомых, смешные случаи. Но за этой легкостью все равно сквозило что-то новое, невысказанное. Мы уже не были детьми. И оба это понимали. Он рассказал, что расстался с девушкой, с которой встречался в городе, что устал от суеты и хотел этой тишины. И когда он говорил это, он смотрел на меня так, будто эта тишина была не за окном, а прямо здесь, за нашим столом. Дождь начал стихать, переходя в тихую, убаюкивающую морось. Солнце пробилось сквозь тучи, и капли на стекле заиграли всеми цветами радуги. Стало понятно, что гроза закончилась, а вместе с ней и повод для него оставаться здесь. Он поставил чашку на стол. Дождь почти прошел. «Наверное, пойду я», — сказал он, но не двигался с места. «Да, конечно», — ответила я, почувствовав укол разочарования. Он поднялся, подошел к окну и посмотрел на мокрый, умытый сад, в котором все блестело и пахло свежестью. Потом он обернулся ко мне. Его лицо было серьезным. «Алин», — начал он, и от того, как он произнес мое имя, у меня снова все замерло внутри. «Что ты делаешь завтра?» Вопрос повис в прохладном, пахнущем дождем воздухе. «Что ты делаешь завтра?» Такой простой, но в нем было столько всего. Это был не просто вопрос, а мостик, перекинутый через 3 года молчания, через неловкость нашего сегодняшнего вечера, прямо в завтрашний день. «Ничего особенного», — ответила я, стараясь, чтобы мой голос звучал ровно и беззаботно. Думала сходить на речку, если погода будет хорошая. «Будет хорошая», — уверенно сказал он, глядя на прояснившееся небо. «Пойдем вместе. Я покажу тебе место. Там обрыв, и вся река как на ладони. Мы в детстве там часто сидели». «Я помню это место», — улыбнулась я. «Хорошо. Давай встретимся у старого колодца в полдень». Договорились. Он ушел. Я еще долго стояла на кухне, прислушиваясь к его удаляющимся шагам по мокрой траве, а потом к тихому скрипу соседской калитки. Дом сразу показался оглушительно тихим и пустым. Чашка, из которой он пил, стояла на столе. Я провела пальцем по ее еще теплому краю, и по телу пробежала волна мурашек. Той ночью я долго не могла уснуть, прокручивая в голове каждый его взгляд, каждое слово. Я заснула с глупой, счастливой улыбкой на лице под умиротворяющий шепот ночного дождя. Утро встретило меня ослепительным солнцем и оглушительным пением птиц. Мир после грозы казался заново рожденным, умытым, свежим, полным ярких красок. И я чувствовала себя так же. Предстоящая встреча волновала и пугала одновременно. Я простояла перед своим маленьким дачным шкафом не меньше получаса. Все казалось либо слишком детским, либо слишком простым. Наконец, я сделала выбор.
Мой выбор пал на длинную юбку из тончайшего кремового хлопка. По ее подолу шла неширокая полоса вышивки, имитирующая полевые цветы, маки и васильки. Она красиво струилась при ходьбе и приятно холодила кожу. К ней я подобрала простую белую льняную блузку с широкой горловиной, которую можно было кокетливо спустить, обнажив одно плечо. Она была достаточно свободной, но я знала, что на ветру лен будет тонко обрисовывать контуры тела. Я долго вертелась перед старым, мутным зеркалом. Образ казался незавершенным. Тогда я достала из шкатулки свой любимый кожаный ремешок, очень тонкий, и несколько раз обернула его вокруг талии, подчеркнув ее. На ноги старые, но удобные кожаные сандалии. Волосы я решила не мучить, просто заплела их в свободную, чуть растрепанную косу и перекинула через плечо. И последний штрих, я снова надела на щиколотку тонкую серебряную цепочку. Она будет поблескивать из-под длинной юбки при ходьбе, видимая только самым внимательным глазам. Ровно в полдень я была у колодца. Он уже ждал меня, прислонившись к старому деревянному срубу. На нем была простая серая футболка и джинсовые шорты. Он улыбнулся, когда я подошла. «Привет». «Я уж думал, ты передумала». «Привет». Раз обещала, значит приду, я почувствовала, как щеки начинают гореть под его взглядом. Он снова рассматривал меня, но теперь в его взгляде была откровенная, неприкрытая симпатия. Мы пошли по узкой, заросшей травой тропинке, которая вела из нашего дачного поселка к реке. Сначала разговор не клеился, мы оба немного нервничали. Но потом он сорвал длинную травинку и принялся жевать ее кончик, совсем как в детстве, и напряжение спало. Мы шли вдоль берега Дисны. Вода лениво несла свои темные воды, на противоположном берегу зеленел густой лес, а над головой раскинулось бескрайнее синее небо. Пахло речной водой, тиной и разогретыми на солнце травами. Он рассказывал про свою учебу, про большой город, который его в итоге утомил. Я рассказывала про свои картины, про то, как часами могу сидеть и пытаться поймать нужный оттенок заката на холсте. Мы говорили обо всем и ни о чем, но главное, мы слушали друг друга. Я узнала, что он, оказывается, пишет музыку. Не для кого-то, а для себя. И никто, кроме меня, об этом теперь не знает. А он с таким интересом расспрашивал про мои эскизы, что я впервые в жизни не стеснялась рассказывать о своем увлечении так подробно. Тропинка привела нас к тому самому месту, небольшому обрыву, поросшему диким чабрецом. Под ним расстилался маленький песчаный пляж. Вид отсюда и правда был невероятный. Мы сели на самый край, свесив ноги. Моя длинная юбка рассыпалась вокруг меня по траве, как лепесток огромного цветка. Мы надолго замолчали, глядя на реку. Солнце клонилось к закату, окрашивая воду в расплавленное золото. «Красиво», — выдохнула я. «Очень», — ответил он, но я почувствовала, что смотрит он не на реку, а на меня. Я повернула голову. Мы оказались совсем близко. Его глаза казались почти черными в лучах заходящего солнца. Я хотела что-то сказать, но все слова застряли в горле. Тогда он медленно протянул руку к моей. Но он не взял мою ладонь. Он осторожно коснулся кончиками пальцев моего запястья. «У тебя рука в краске», — прошептал он. Я опустила взгляд. И правда, на запястье было крошечное синее пятнышко, видимо, я испачкалась утром, когда убирала свои эскизы. Он не стал его стирать. Он просто провел по этому пятнышку большим пальцем, один раз, второй. Его прикосновение было легким, почти невесомым, но моя кожа под его пальцами горела огнем. Он не отпускал мою руку, и его большой палец медленно, круговыми движениями, продолжал поглаживать кожу на моем запястье. Это был простой жест, но в нем было столько нежности и скрытого желания, что у меня перехватило дыхание. Мир сузился до крошечного синего пятнышка на моем запястье и его пальца, медленно очерчивающего этот островок краски на моей коже.
Я подняла на него глаза. Солнце уже почти скрылось за горизонтом, и в его зрачках отражалось догорающее небо. Он перестал гладить мою руку, но не отпустил ее. Вместо этого его вторая рука осторожно легла мне на шею, пальцы запутались в волосах у основания черепа. «Алина», — выдохнул он мое имя, словно пробуя его на вкус. И он наклонился. Я подалась ему навстречу, прикрыв глаза. Его губы были сухими и теплыми от вечернего солнца. Сначала это было просто касание, нежное, почти невесомое, вопросительное. Я ответила ему таким же легким движением, и тогда он поцеловал меня по-настоящему. Это был поцелуй, которого я, кажется, ждала всю жизнь. Он был похож на все сразу, на сладость лесной земляники, которую мы ели в детстве, на терпкий запах чабреца, росшего вокруг нас, на прохладу наступающих сумерек. Я запустила пальцы в его волосы, а его рука с моей шеи переместилась на талию, крепко прижав меня к себе. Его большой палец нашел тонкий кожаный ремешок моего пояса и принялся машинально поглаживать его, и это простое движение отдавалось жаром по всему телу. Когда мы оторвались друг от друга, чтобы вдохнуть, мир вокруг уже утонул в синих сумерках. Обратно мы шли, держась за руки. Слова были не нужны. Наше молчание было наполнено до краев нежностью и ощущением чуда. Каждый шорох, каждый треск сверчка в траве, каждый всплеск рыбы в реке звучал как музыка. Я смотрела на наши сцепленные пальцы и не могла поверить, что это происходит со мной. Мир казался идеальным. Но когда мы вошли на главную улицу нашего дачного поселка, идиллия была нарушена. Из-за забора своей образцово-показательной дачи выглянула баба Зина, местная королева слухов. Ее острый взгляд моментально впился в наши руки. «А, Стасик, вернулся. А это что за красавица с тобой?» «Алинка, никак?» «Ох, выросла то как невеста». Пропела она своим скрипучим голосом. Я почувствовала, как заливаюсь краской до корней волос, и инстинктивно попыталась высвободить руку, но Стас лишь крепче сжал мои пальцы. «Добрый вечер, Зинаида Петровна», — спокойно и вежливо сказал он. «Да, это Алина. Провожаю ее до дома». «Провожай, провожай, дело хорошее», — не унималась она, хитро щурясь. «Мой-то вон, самовар уже поставил. Заходите на чай, раз уж тут». «Спасибо, в другой раз», — улыбнулся Стас и потянул меня за собой. Мы почти бегом миновали ее дом. Я слышала, как она еще что-то кричала нам вслед, но уже не разбирала слов. «Не обращай внимания», — сказал Стас, когда мы отошли на безопасное расстояние. «Она всегда такая была». «Я знаю», — выдохнула я, но чувство неловкости не проходило. Наш маленький, только что родившийся секрет уже перестал быть секретом. Вот и моя калитка. Мы остановились. Прощаться было невыносимо трудно. Казалось, если я его сейчас отпущу, то все это волшебство исчезнет, растает, как утренний туман. «Я не хочу уходить», — прошептал он, словно прочитав мои мысли. Он снова притянул меня к себе и поцеловал, на этот раз быстро, но жарко и требовательно. Его рука снова легла мне на талию, на тот самый ремешок. «И я не хочу, чтобы ты уходил. Увидимся завтра?» — спросил он, коснувшись носом моего носа. «Обязательно». Он улыбнулся, в последний раз коснулся моей щеки и пошел по улице к своему дому. Я смотрела ему вслед, пока его фигура не растворилась в сгустившихся сумерках. Я прикоснулась пальцами к губам, все еще чувствуя его тепло, и с глупой улыбкой зашла во двор. Дом встретил меня тишиной и запахом флоксов, доносившимся из открытого окна. Я не стала включать свет, прошла в свою комнату и села на кровать, глядя в темноту. Весь мир вращался вокруг одного человека. Счастье было таким огромным, что казалось, оно вот-вот разорвет меня изнутри. В кармане юбки что-то завибрировало. Телефон.
Наверное, Стас уже успел что-то написать. Дрожащими от волнения пальцами я достала аппарат. Экран осветил мое лицо. Но это было не от него. Сообщение от неизвестного номера. Всего 3 слова. 3 слова, которые ледяными иглами вонзились в мое счастливое, разгоряченное сердце. Держись от него подальше. 3 слова на светящемся экране. 3 слова, которые обрушили мой хрустальный мир, разбив его на миллион острых осколков. Счастье испарилось, оставив после себя липкий, холодный страх. Я снова и снова перечитывала сообщение, пытаясь найти в нем другой смысл, но его не было. Держись от него подальше. Это была не просьба. Это была угроза. Кто? Первая мысль — ревнивая бывшая девушка, о которой он мельком упоминал. Но откуда у нее мой номер? Вторая мысль — абсурдная и пугающая, баба Зина. Но это было слишком жестоко даже для нее. Я подошла к окну и посмотрела на соседний участок. В окнах дачи Стаса было темно, хотя я знала, что его отец дома. Весь их дом выглядел тихим, спящим, и от этого становилось еще тревожнее. Эту ночь я почти не спала. Я лежала с открытыми глазами, прислушиваясь к каждому шороху. Счастье, которое еще час назад казалось таким всеобъемлющим, теперь ощущалось как что-то украденное, хрупкое и смертельно опасное. К утру я приняла решение. Я встречусь с ним. Я должна посмотреть ему в глаза. Собираясь, я не думала о нарядах. Рука сама потянулась к самым простым, невзрачным вещам, словно я хотела спрятаться, стать невидимой. Я надела старые, потертые джинсы и простую черную футболку с длинным рукавом, хотя день обещал быть теплым. Никаких летящих юбок, никаких открытых плеч. Волосы я туго стянула на затылке в хвост. Никаких украшений. Я смотрела на себя в зеркало и видела испуганную девочку, пытавшуюся казаться взрослой и сильной. Он ждал меня у колодца. Когда я подошла, его улыбка медленно угасла. Он сразу все понял. «Что случилось?» — спросил он, внимательно вглядываясь в мое лицо. «Ты сама не своя. Нам нужно поговорить, Стас». Мы пошли к реке, но не к нашему обрыву. Мы спустились к самой воде, на пустынный дикий пляж, усеянный корягами. Я села на высохшее на солнце бревно, он присел рядом. Несколько минут мы молчали, глядя на воду. «Алин, не мучай меня». «Рассказывай», — попросил он тихо. Я молча достала телефон и показала ему сообщение. Он смотрел на экран, и я видела, как желваки заходили на его скулах. Он не удивился. Он разозлился. И еще в его глазах появилось что-то похожее на отчаяние. «Я так и знал», — глухо сказал он, отворачиваясь. «Знал что?» «Стас, кто это?» «Твоя бывшая?» Он горько усмехнулся. «Если бы...» Все гораздо хуже, Алинка. Он поднялся и начал ходить по песку взад и вперед. Я не должен был вообще к тебе подходить. Не должен был втягивать тебя в это. Я приехал сюда не на каникулы. Мы бежали. Мой отец, он связался не с теми людьми. В Киеве. Проиграл огромные деньги. Не просто деньги, а чужие. Очень серьезных людей. Они дали ему срок, чтобы вернуть долг. Мы продали квартиру, машину, все, что было. Но этого не хватило. И мы сбежали сюда, на дачу, думали затаиться, пока я не найду способ достать остаток суммы. Думали, здесь нас не найдут. Каждое его слово вбивалось в меня, как гвоздь. Значит, все было ложью? Его спокойствие, его разговоры об уставшем от города мальчике? А я? Прошептала я. Я была частью плана?
Отвлечением. Он резко остановился и посмотрел на меня так, что у меня защемило сердце. «Никогда так не думай». Почти крикнул он. «Ты была единственным светлым, что со мной случилось за последние месяцы. Я вел себя как идиот. Я должен был держаться в тени, а вместо этого я влюбился в тебя, как мальчишка. Я не удержался. И привлек к нам внимание. Они узнали, что я здесь. И они узнали о тебе. Это сообщение, последнее предупреждение. Для меня. Земля уходила у меня из-под ног. Картина вчерашнего дня, такая идеальная и солнечная, рассыпалась в прах. Что теперь будет? Спросила я, едва шевеля губами. Мы уезжаем. Сегодня же. Прямо сейчас. Отец уже собирает вещи. Мы должны исчезнуть. Куда? Не знаю. Куда-нибудь далеко. Он подошел и сел передо мной на корточки, взяв мои холодные руки в свои. «Алина, послушай меня. Это все очень опасно. Ты должна забыть обо мне. Сделать вид, что ничего не было. Если кто-то будет спрашивать, скажи, что мы просто старые знакомые, пару раз поболтали. Пожалуйста, пообещай мне». Слезы катились по моим щекам. Я не могла произнести ни слова, только судорожно кивала. «Я найду тебя», — сказал он горячим шепотом. «Когда все это закончится, клянусь, я найду тебя. Но сейчас ты должна меня отпустить». Мы вернулись к поселку. Улицы казались чужими и враждебными. Когда мы подошли к его дому, мое сердце остановилось. У их калитки стояла машина. Черная, блестящая «Волга» с тонированными стеклами. Машина, которой здесь, в нашем тихом дачном мирке, просто не могло быть. Рядом с ней стоял его отец, бледный, осунувшийся, и двое мужчин в строгих костюмах. Стас замер, его лицо стало каменным. Он крепко сжал мою руку в последний раз. «Они здесь», — процедил он сквозь зубы, не глядя на меня. «Тебе нужно уйти, Алина. Прямо сейчас. Беги домой и не выходи. Забудь обо мне». Он отпустил мою руку, и я почувствовала ледяную пустоту. Он сделал шаг в сторону своего дома, в сторону черной машины, в сторону своей судьбы. А я осталась стоять посреди улицы, одна, глядя, как мир, который я только что обрела, рушится у меня на глазах.